вечеря За, за, за вечер той вечер першей сустрэ дерештельный по мой там подзорками летутерянно поскрайку города и земли невыразными наших детей Поредими лёсы шли Не успел я сказать коаной то яма ничегого слова души, взнос подткаемся нечерка круглыкажу душша уч зякую заполнят меый дякую за ширый смех ведешь за хмея цел знаходішсяім сэрцы вот своим думкам почуццем паэзія не выключей мады паэт звычайна ідзе да больш старэйшага сталага У выпадку со сборніником это быў никола федякович ён дарэчы напісаў невялікую рецэнзію гэтагаборнічка гэта і дал назву плакун трава мне дал несколько вариантов, я нечему здесь подобался И зараз я запрошаю Кальвас Камяков на сцену. Я. Сегодня мы имеем возможность быть, может, не настолько на священению поэты моего земляка анатолия Кудлосевича как просто быть ведками факта нарадения поэта ну сетками выхода его пешей книги что же все диккттуя свои новые нормы правила выходу книги и дякую богу что она вышла и пришлось можем в дое шаать целое десятигодие. Это напэўно, залець от активности аўтора и от активности тех людей, які допомагали. У меня ж голова закружилась, пера тут фірмы і мафіи так. Далее. Але мне думается, калі б не было написано, то не было б что й выдавать. А я в этом перканавчик читал упершыню рукопис книги і мне вельмі шкада, что туды не вайшло многое з того, що я читал бо незнаоміся. І, на жаль, будемо тут може не в той мо, каб критиковать, розберетьсяще критика, але некоторые верши, які б можна було б бы не включати. І До речі До речі много ну, немного наладто помило чисто таких технічнихстей, як тут назвать логічних, граматичних. Так май на вазе дорогие дружа на будущее книга вытадена пригожа хороша але я думаю что мы сегодня собрались не сдарман и как долго не затрымливались ваш час я еще сказать что мне приемно еще двоя тому что зна на краю полезка этопин по лесе столин вы городок и апошним часм стало приходить многоальновитых людей які пишут янавито на беларускаской море я не беру там на увазе моего так звана пплеменник кошеляков и прославю нашй своей хлопцы сапраўды пишут судом я могу вспомнить можно тут у минску на вот открывать уже давы городоцкую филию это и Михай чеехов это владимир глушаков и і... там Пашу Георгій і Леонид Ддраніккова Мащункі вось цяпер поповніў іхнюю сям'ю таальновітую Анатольку досеш. Так что я вітаю, я веду, що там много больш молодых і які именно пишутць по-белоруску, тому что там не няма беларускаа мо. А я поколькі знаёмы добра з паэтычнай поштай, ведаю чтопер ця цікавая такая зява что с тых районов где цудовна мо упал и голоса и отправила пишутсь по-руску все хочу быть русскими городскими а там ностальгия по собрал на белорусской мове я ще разбитаю и я подверждение того что ты собрал для поэт толя я перечитываю чучура твою книгу уже у книже не у рукописи меня натхнила я написал вер не просто такие не здесь это незущение дежурный вер присвечены знаводы солнешней презентации а просто верш присвечены табе нашем краем и воли нашей земли он называется поводка анатолий погласевич простора зеленего итняго мора и лує доверлість спевна, Тудыдзе разводдзе не знаючи моры,ушшу похрозно их дневна, Стави под водой На поминком облете быличучора сухими. О ветер ты самы могутный на свете Спыни наступлениені тихії. Тем рыве ночи И антигорочча И хвалиш пурляй равнила под ногі і убочы И двойчы и тройчы, Затоплена хлебна нива, Тятлежат на сгубу Да прыпеі горгай, Три сотні, тебе тысячи речак, Не до як зорта, АРская горта мехтела самотна вцём реча. Раницей люди на свет белы вышли хмерно молтливо и дружно поводка шалела и сверху всевышний глядел на людей равнодушно глядел как смешались ахмарьи стронцы людская доверливость слезы поклон нашей дружа хоротной сторонцы проклен мой богам бес пооски